Оля и секретная почта ветра. Оля сидела у окна в своей красной курточке. Она только вернулась с прогулки, и щеки ее были румяные, как яблочки. За стеклом ветер шевелил деревья и гнал по двору разноцветные листики, будто они стая легких птиц. Оля любила наблюдать за ветром. Он никогда не был одинаковым, то веселый и прыгучий, то тихий и задумчивый. Иногда ей казалось, что он слушает по-особенному, не ушами, сердцем. На подоконнике лежал конверт. Пустой. Его случайно оставила мама, когда убирала сумку. Оля взяла его в руки, поднесла к лицу и долго держала молча. Потом прошептала в него то, о чем давно мечтала. Хочу, чтобы мама провела со мной хотя бы один день. Просто была рядом, без спешки, без дел. Она не могла объяснить, почему, но чувствовала, что ветер сегодня за окном особенный. Не такой, как обычно. Может, он как почтальон, только тайный. И если письмо настоящее, не из букв, а из сердца, он точно поймет. Оля приоткрыла окно. Холодный воздух тут же ворвался в комнату, но был не колючим, а нежным. Он закружился вокруг девочки, поиграл с веревочками на ее курточке, легко щелкнул по занавеске и подхватил конверт. Тот исчез в вихре с искрой золотой пыли, а в воздухе остался запах свежести и тишины. Оля вздохнула и пошла спать. На следующее утро Оля проснулась не от будильника, не от шорохов кухни и не от голосов по телефону. Было тихо, очень тихо. В комнате пахло оладушками и яблоками. Мама сидела рядом на краешке кровати. Она улыбалась, без спешки, без телефона в руке, просто была здесь, рядом. «А что, если сегодня мы не будем никуда торопиться?» — сказала мама. «Просто побудем вместе?» Оля не ответила, только кивнула, как будто это было самое обычное утро. Но внутри у нее расцвела радость, тихая, как весенний подснежник. Весь день они были вдвоем, рисовали сказочных зверей, строили из подушек корабль и плавали по морям воображения. Пекли печенье в форме звезд. Мама даже разрешила устроить чаепитие с плюшевыми друзьями прямо на полу. Все происходило неспешно, но будто именно так, как нужно. А за окном ветер по-прежнему гулял. Он постукивал в стекла, крутил листья, трепал белье на веревке, но Оля чувствовала, он не просто гулял, он ждал, он смотрел и, может быть, даже улыбался. Поздно вечером, когда все стихло и мама укрыла Олю пледом, девочка подошла к окну. На подоконнике лежал тот самый конверт, тот, что унес ветер. Только теперь на нем был маленький золотой стежок, будто письмо побывало в далеких небесных мастерских. Оля не стала его открывать. Просто спрятала в коробку с сокровищами, рядом с резиновым зайцем и бусинкой в виде звезды. Мечты не обязаны быть громкими, чтобы сбываться. Главное, чтобы они были настоящими,